Приветствую, на связи, как обычно, кредитный юрист. Меня зовут Антон, продолжаю отвечать на ваши вопросы про проблемные кредиты. Заберут ли приставы компьютер для продажи в счет покрытия долгов? Или стиральную машину? Больше личного имущества нет. Ну, смотрите, со стороны закона это имущество никаким образом не защищено. То есть приставу ничего не мешает наложить арест на это имущество или его изъять с целью дальнейшей реализации на специализированных торгах. Поэтому в принципе, могут по закону, не факт, что это произойдет, но вы можете переписать имущество или там через договор дарения, через нотариуса, это имущество защитить, просто подарив его, можно даже родственнику. Тогда приставы не имеют права забрать это имущество. И имущество, на которое не может быть обращено взыскание пристава по закону, оно прописано в 446 статье Гражданского процессуального кодекса Российской Федерации. Советую ознакомиться. Поэтому любое имущество можно сохранить, нужна помощь, обращайтесь, почту видите на моем экране.